до дівці, Ажіотаж. Буде підтанцьовка Марат Михайлович. Буде підтанцьовувати сьогодні, те, щоб допомагати, лапаськи йому особисто. Пітанцювати як? Гупака танцював? Так. Да. Я думаю, що чужий окремо оцінкою оціню нашого да? підтанцьовщика. І так, типовський артеатр, та Сергій, місто Шбережка. Yeah. Мы родились тут и живем уже как твой год В городе ножа, и это нас очень много с высоты пойдет оптимизм, Ко всем мы отмечены, Поиграй, не столь лицо, кто торчусь, кто бывает, кто живет, Все в одиночке, мы жмейский народ, Это не фонты, это центр всей Европы, И железные пути, брата-пай, Свои тросы севера до юга, с запада и востока, Я съедаю поезда из нашего простора, И на тупо в что назнают мы семьи, Мы качаем жмейку, технотемы а и воды, Это все концерты, петры и постройки, Мы живем в квартирах, кто то у вас по подвалу В центре на площадях Пацаки тусуются И, и качают под пристайл Разный смысл, разный стиль Город и бежит на пасах Разный пальчик пить выше Ярче Поднимите частоты На баха больше бас Стоим на тени на сотни Мой город, моя страна Я люблю тебя Мне так тяжело Без тебя Прости меня Я встречаю по тебе не одиноко тебя, так тяжело без тебя Прости меня, я скучаю по тебе Не одиноко, прости меня, прости ради Бога Если меня жменька, ведь я уже не с тобой Я сошли наши, ты далёк зимой я уже не тот, и ты изменилась уже С этой города чужого разрывает площадь Я не назад, но, увы, очень поздно Дом, семья, работа, стена города чужого Пели свои стены и родное небо А Сейчас хочу крепкое мое тело

во всем его автомате Качаем тему до своих Серый его мощный Да, всем свет и Мой город, моя основной Я люблю тебя, мне так тяжело Ты тебя. прости меня Я скучаю по тебе, Не одиноко Прости меня, прости ради Бога Мой город, моя страна Я люблю тебя, мне так тяжело Без тебя, прости меня Я скучаю по тебе, Не одиноко Прости меня, прости ради Бога Ну, по аплодисментам, так понятно, что чуть-чуть прокачали. Публику? Или больше? Зал? Непонятно. Спасибо. Прокачали, Ну, у нас на самом деле вопрос, это все хорошо, там, минусовочка. А хотелось бы услышать без панограммы и просьбам, так как и всем группам, в частности, то, что мы проявились с Серым Буднем и спелкувалось. Плохо, не очень разборчиво слышно, а, как вы читаете. Ну, вот так, если прикрывать мембрану микрофона, и не будет слышно. Я понимаю, что по-регресски это очень модно, вот так держать микрофон, но это для всех как бы новость такая, великая тайна. Вы прикрываете немножко там мембрану, из-за этого непонятно, что ваша гортань там издает. Окей? Давайте без этих понтов, так, чтобы у вас хорошо. Можете фристайл сейчас. Если нет фристайлов, Попробуй. Представь, какая тема. Ну давай пожили и на украинских державной вмоги, не на чужих, а на а на украинских державной. Где вы бежайте? Вы на Украине? Не обязательно. Зал поддерживает. Yeah. Сегодня мы пришли на этот кастинг, смотрим сейчас жюри, без маски но вы красивые и так мы вас любим Поддержите нас, наши люди Вас тут шестеро, а нас двое Кого же больше, я не понял Ну ладно, хватит, я думаю, все Эй, Спасибо, спасибо большое, ребята. Спасибо. Послухаючи вашу першу композицію, я можу з, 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 з певністю казати, що ви патріоти свого міста. Я не помилилася. І якби я не була жмарічанкою, послухавши першу композицію, я б зрозуміла про картину міста Жмельник. Міста, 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 міста.